Привет, друзья! Меня зовут Стас Соловьев. Я мастер салона Elite Tattoo. Что я могу сказать о тачке Бурлакова? Не буду говорить много, скажу просто, что простота и маневренность. Плюс универсальность. Универсальность ее в том, что не нужно переключаться с шейдера на лайнер, с лайнера на шейдер. Просто меняю иглы и работаю с любой сложностью татуировки одинаково. И это меня устраивает. Don't